Всем привет! Сегодня я хочу сделать сердце из спилов ненужных веток. Кто-то их на дрова складывает, а творческая душа домой принесет. Вот в моем доме появилась кучка веток. Подбираю материал разного диаметра. Мои спилы будут высотой 1,5 см. Отмечаю этот размер на ветках и распиливаю. Обязательно нужно деревянный материал просушить, потому отправляю его на батарею. После просушки все шлифую. Деревянные спилы готовы. Теперь приступаю к основанию поделки. В интернете я нашла подходящее сердце, распечатала, вырезала и по этому шаблону вырезаю сердце из картона, а точнее 4, чтобы основание было поплотнее. Склеиваю их между собой. Теперь сердце я обклею мешковиной. У меня остатки, потому я сшила 2 куска вместе. Отрезаю с припуском на заворот и все приклеиваю на чудо-клей. Приступаем к оформлению сердца. Пенечек за пенечком приклеиваем на основание. Очень важно, чтобы по контуру пенечки немного выступали за край. Так не будет видно основание поделки. Как вы видите, среди светлых спилов я вставляю спилы темного оттенка. Так поделка выглядит веселее. Вторую половину сердца я буду декорировать искусственными цветами и зеленью. Внутри бутоны пустые, потому в каждый из них приклеиваю тычинки, разрезав белую веточку на кусочки. Вот так-то интереснее. Но по окончании работы я их покрасила в желтый цвет. К каждому цветочку я приклеиваю зеленые листики. Отрезаю ножку и приклеиваю на сердце, а вокруг продолжаю вклеивать спилы. Добавляю немного белых цветущих веточек, разрезаю их на маленькие веточки и распределяю между розами.
Ну куда же без зелени? С ней композиция смотрится интереснее и ярче. А вот цветовую гамму цветов вы можете подобрать любую. В моем случае они нежно-желтые, на камере выглядят как белые. Просто я использовала тот материал, который у меня был. Вот такое милое сердечко с весенним настроением у меня получилось. Такой декор украсит любой интерьер и оживит скучный угол комнаты. Вам понравилась такая идея? Поставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, не забывайте про колокольчик и до встречи в новых видео. Всем пока!